Всем привет! Итак, решил начать эксперимент по сравнению переходного сопротивления у контактных соединений. Я здесь использовал, значит, ваговские зажимы 773 серии. Они рассчитаны на ток до 20 ампер. Провод везде одинаковый, 1,5 квадрата, медь. Также у меня тут скрутка, вот такая она небольшая совсем, даже если сравнивать с высотой ваговского зажима, то вот она, совсем небольшая аккуратная скруточка. Я сделал и клеммник для сравнения, вот такой еще клеммник взял, причем я соединение сделал, просто два провода вставил сверху и все, не скручивал их, ничего, вставил и зажал винтами. Сейчас я включил ток величиной примерно 20 ампер, буду стараться поддерживать. И посмотрим на номинальном токе через некоторый промежуток, что будет. Ну, я так думаю, что ничего тут существенного я не увижу, никакой разницы на номинальном токе. Будет нагрев провода, это точно. Ну а то, что контактное соединение будет в порядке, это я считаю 100%. Здесь надо будет потом, после того, как я под номинальным током подержу, я включу ампер на 25 и посмотрю, для чего это я сделаю. Это для определения переходного сопротивления, чтобы посмотреть, у какого контакта будет переходное сопротивление больше. То есть где будет виден обугливание, почернение изоляции, быстрее будет происходить, то там и переходное сопротивление выше. Ну и также попробую снять тепловизором. Вот сейчас я буквально только включил, подал ток 20 ампер. Ну сколько, ну, минуты 2 прошло. Посмотрим, что у нас тепловизор покажет. Уже пошел нагрев, 60 градусов провода греются. Так, ну давайте посмотрим. Первое у нас ваговское соединение, вага 773 серии с термопастой. Не термопаста, а, в общем, там паста внутри, чтобы алюминиевый провод не окислялся. Давайте. Первоначальное измерение где-то 61. Дальше скрутка идет. Скрутка. — 62. Ну-ка я поближе сейчас. Вот так вот. Давайте, значит, скрутка 65 было, даже 67 проскакивало, по-моему, у ваговского зажима. Здесь на номинальном токе 62, меньше. Дальше у клеммника трудно ловить. 63. Так, поближе вот так вот. 63. И здесь без пасты вага зажим 69, 59 было, 60. 62 проскакивало. Ну, пока в среднем практически одинаковое. Вот в этом месте, возле самого зажима.
61 самое большое, что я видел. Так, дальше, значит, у клемника здесь в самом клемнике ничего нет. Здесь 60. Самое большое проскакивало. Дальше скрутка. Скрутка греется сильнее. 65. 66. Сама скрутка практически не нагрелась, да, вот она. А вот где изоляция вместе стыкуется, вот в этом месте нагрев идет 66. И следующий ваговский зажим 62, 63. Так, то есть промежуточные итоги. Ваговский зажим 64 и 6. Самое большое проскакивало, да. Скрутка 68. Больше. Клемник 64,4 было. Самая большая 64,7. 64,8. Так и здесь ваговский зажим. Шестьдесят один. Шестьдесят один с половиной, 62,8. Ну пока скрутка проигрывает. Переходное сопротивление, вернее, температура изоляции в этом месте у скрутки там получается на 4 градуса выше, чем здесь. Ну, пока вот так. Посмотрим, что будет через определенный промежуток. Так, чтобы скрутка находилась у нас в более жестких условиях, я трубку ПВХ одену на нее и сверху вот так вот, чтобы ухудшить условия охлаждения. Вот. Тут у меня заизолировал я торец трубки. Все, ждем определенный промежуток времени.